Всем привет, вы на канале Айхан Мурат. С вами Мурат. Первым делом я хочу сказать Кремле большое спасибо за поддержку. Сегодня у меня мукбанг кутабы с зеленью. Дорогие зрители, в комментариях этого видео напишите мне вопросы, я отвечу на следующем видео. Давайте начнем. Сегодня у меня вопросов нету. Я расскажу о себе. Меня зовут Мурат. Вы знаете, что меня зовут Мурат. Мне 8 лет. У меня есть младший брат. Его зовут Айхан. У него там 5 лет. И вот потому что мой канал называется Айхан Мурат. Очень вкусно. Я живу в Баку. В Баку очень жарко. Первую почти съел. Посмотрим, сколько я съем. И у меня есть салат. И кола. И фан. Первый почти закончил. Осталось очень мало. Скоро откроется школа. Я все равно буду делать видео. Первый уже закончил. А здесь еще 3 осталось. Все хотите. Еще салатик. Здесь что-то очень горячее. Что-то третье очень быстро и сильно. Соседи делают ремонт. Когда сплю, я не могу спать. Пишите мне комментарии, подписывайтесь и ставьте лайкосы. Второй почти закончил. Или третий. Второй, то есть.
опять салатик. И опять суп. Второй уже закончился почти. Салатик. Я иду в 3 класс. Я в свободное время иду плавать. Видео посмотрите. Я там плаваю. Что-то тяжело стало вытаскивать. Я 3-ю съем, а 4-ю не смогу, наверное, съесть. Пишите мне в комментариях, где вы живете, как вас зовут, сколько у вас лет. Второй уже почти. Все, второй закончил. Это все и, наверное, все. Это соседи. Что это такое-то? Кого нет? Сами. Спасибо, дорогие зрители, за 1000 подписчиков. Опять соседи. Первый ряд салата закончился. Еще почти закончил. Я так наелся.
Все, я наелся. Я наелся. Пишите мне комментарии, подписывайтесь и ставьте лайки. Пока-пока.